сука, ебучая. Основы генной инженерии. А недавно вместе с другими учеными Балтимор призвал к мораторию геномного редактирования и внесения изменений в наследие. Некуда уехать потихоньку. О! Ты его так зовут? Мама родила для семейства Кардашьян. Ой-ой-ой, может помочь? Ай, тормози, блядь. Авария, чё, ёбдон. Дурак, блядь. Ух ты! Пидор ёбаный, блядь! Блядь! Да, блядь. Даже самолеты, и ты чувствуешь, где тошнить начинает от этого. Ёб твою мать. Блядь. Да ты так едешь. Куда, чтоб в него не въехать, блядь. Ой, нормально. Хорошо, грузовик был куда увернуть. Нихуя себе! На! Заебись! Использовать для всяких поделок. Кроме Ух, ёб твою мать. Она никогда не позволит себе так друга повесить. Да и я тоже, твердо заявил он. И вообще, если уж мы пришли к общему мнению по нашей давнишней ссоре, то не согласитесь ли вы отобедать у нас? Вера будет очень... Дебила кусок. Это кто сделал? Это что правильно? Да глядишь на твою мать. Ебать, я первый раз вижу. Бля.
Аккуратно. Блять. Сука. Ребята, правее берем их. Америка с горы. Твою мать! Ёбаный в рот! Ребята, Ребят, тормоза отказали у машины, блядь. Уйдите вправо на обочину, а? Возмущение в магнитном поле. Через пару часов случился цунами. Источник ионных и магнитных аномалий находился где-то в северном полушарии. Полчаса на метро. Погодку слушаться. Опа! Все. Внимание, камера, стоп. Я тогда там посмотрю, как там порядок привести. Ёб твою мать. Авария. О, заебись, блядь, охуенно. Снято на видео. Доброй ночи, мужик.
там 60 километров. Ебать! Какие варианты? Как вариант это... А я не знаю. Ух, ёб твою налево, сказала королева. Ага. Но сейчас только в голову пришло. Ведь есть и такая цена, которая за самое что ни на есть величайшее дело слишком высока. О, прости. На нахуй! Сиди. Это пизда, блядь. Замечательно. Дайте еще жвачку. Нет. Тебя у дядьки колесо.